Ну по какой вере, а мы просто купаемся <laughs> кожен день получается. Шановы ну, панцы, всех приветствую. 19 число. Морозец 10 градусов. Сейчас будем плавать. Мерзнуть готовы? А вы взбодрились? хоп скупался, а теперь... та Это уже у меня нормальное давление. Бо если без таблеточек, то 160-170 верхняя дава крепко. Ну, а теперь будем думать, чем заниматься. Так, все покупался, так. трошки одегрился. И теперь видно, что у кого нет работы, да? Если с собакой гуляете, вот там да глубоко нельзя шарохаться. Бо если она провалась, а то все хана вон дурко блядь, побегло. Ах, класс! Погодка именно зачет. У нас вот так просто, вот там вот все уже обрыв, а вот тут мелкота. Лучше шарохаться по мелкоте. Лысь наш участок был Вот он, вот, батя строил Но Так жизнь сложилась, что пришлось продать Кстати, вариант э -э -э, Сейчас, подождите А, все, отсветку включил Так, вы ну, что-нибудь бачите? Да? Ну, я ничего не бачу Вот, ну, то походу это Парафин, да? это все хорошо. Так что все нормально. Едем работать. Тут недалеко. Друг что, дотянуть и так. Для чем мы занимаемся. Панелечки. Другой повар. все дела, все как полагается. Шпарим. Кому надо, свертайтесь. Там туда вот дрова грызет. Ну а мы за это. За альтернативные источник, источники энергии. The next time. У нас же среда, походу. А, там вроде один выездик. Думаю, сразу загляну за этот. Як его. Что тут шипить? А, давайте с вами послушаем, что оно тут шипить. Правильно? Запускаем. Ну, наверное, надо было трошки подкрутить. О, оно еще раз. Ну, минус 5, даже не выжимаясь из сцепления. Вроде непогано, да? Так. По идее, вот тут что-то шипить. Сейчас почуем. Так, самое интересное, что шипить снизу. Ну, что, есть вероятность, что оно ремонтируется, че что? В общем, съезжу на замовление и подумаю, как с ним бороться. В принципе, он прогревается и все проходит. Скорее всего, тут тупо резинка какая-то накрылась. То можно даже не менять, а отремонтировать. Вот это будет плюс. Подеюсь, за нашу гараж. Проезжаем с вами и дивимся. Что я могу сказать? Эти генераторы мне нормально этот дают трохи подзаробить подзаработать. Цем мы с вами сюда генераторы, еще на 409 завод. Теперь что с власником сталося? Теперь новые власники у него у этих генераторов начинают возить. Вот сегодня на почту отвожу два. Там дальше надо будет всю банду их тут нормально. відвозить на нову базу. Теж вже по це нам домовилися, будемо по трохи суєту наводити. Так що така движуха. Чекаємо, зараз приїде новий власник, хоче подивитися, як ми будемо грузити і помчимося на почту. Зараз легка оттепер. Тут видно, я буксував як їхав, так треба одразу. Не, надо двумя руками. Я с разгончиком. сниму. О! Выскочил. Такий бугорчик интересный. Кто, кто Днепровский, тот шары. На Воронцовский пляж, как заезжать. Именно бугор. Это я на него... Ну так, тяжело, но выехал. Это повезло, что у меня два генератора на оси стоять. Ну то и выехал. Так бы хер бы я выехал. Там здесь походу или в дом попало, блядь. Что-то мамка казала, здесь, здесь прилетело. Еще не читал ни новости, ничего. Выезжаю. Да, Оця каша сейчас начнется, будет весело недельку точно кататься. Ну, лопата наш, наш друг. Так, я тут уже не снимал, бо клиент рядом не, не, хотел, не хотел его пугать, бо там клиент новенький. Советуют старенький, а клиент новенький. Но закидала получается, срастили два поддона и закинули на этот. Тупо на два поддона. И все, и рокля дальше затянули. Но сопротивлялась крепко. Мы не повезем, мы не будем, это не оно. Я же так, у нас горячая линия сказала, что все гуд. Ну, то же вам горячая линия сказала, вы туда едете. Такое, конечно, отношение, отношение до работы замечательное. Сначала кажут, то нам все пух, а потом... А потом кажешь, я этот, я его... Сейчас бус найду, отправим так, да и все. Да? Надо будет трошки подождать. Сразу начинаешь, Сразу начинаешь. Шевелиться так Подожди, подожди, блядь, спеши. С той стороны есть место, нет, на сюда Спецом же дверь открыл, чтобы не этот не залезло, блядь, чтобы я мог хотя бы выехать. дядьку сигналом. А вообще случайно я рукой зачепил. Все, в общем, до дома. И вся работа. Один заказик. но тем не менее, на безрыбье. И пирак рыба, правильно? Пытаемся теперь доехать до дома. Ты вчера свет вырубала? А сегодня дико вечера вернулся. Оп! Видно сразу, да? Дехто садил. Э -э приехал. та приехал. Приехал. Сразу газовщики э -э заскочили и кажут, а нам бы счетчик поменять. Твій давно не проверялся. Я уже майже забыл, что я хотел сделать. Ну что, пробуем откручивать. Что мы зря собрались? В общем, открыто Вот тут вот тут от вверх. Снял. Раз, есть. Большой ключик БРМ. Раз. Есть. А у дуже зажато было, походу. Но тем не менее. Раз. Мне же самому интересно, что там внутри. Так, вот тут был... Бу, вот такой... где он? Сейчас. Это колечко. Где штупор втулил? One second, please. Наверное, дуже глаза заметила. Э -э, Штопор, вот такая, вот такая пластмаска. Самый прикол в том, что вот это, по идее, колись была резинка. А тупо деревянная из нее травыло. Травыло получается, вот это же вход, тут давление постоянное, а вот туда уже там нажимается кнопочка, она так пш а отсюда уже сбрасывается. И сбрасывается вот этот шип каждый раз, когда ты сцепление бросаешь, он так пш, -пш это же прям в салон дует. Если заморочиться, можно на улицу скидывать. Ну, не знаю, заморочусь, не заморочусь. Вот так. Я. В общем, задача найти резиночку. Такую, чтобы можно было запхать, закрыть и забыть. Ну и вот и срач внутри трошечки вымыть. Шусь, короче, я, наверное, быстрее сделал то все дело, <in> <laughs> чем, блин, печку распаливал. Вкинул резинка, правда она чуть поменьше размером. Надев на грибок вот цей пластиковый вот так вот в тисочки поставил, вдил, штопор поставил и все. Она там зафиксирована. Заодно нашел у меня вот такой от, отвод на улицу. Так что буду пшикать теперь меньше в кабине. Не буду при каждом нажатии на педаль. Пш, пш. -пш Будет пш, ну подальше. Блин, крутые гайки, свет закончился. Ёпкерный балет. В общем, а дальше все просто. Вверх, вниз. И вот это куда-то притулить. Или сюда. Ну, в общем, сейчас разберемся. Так, вроде поставил. Теперь оно пшикает туда, на гору. Ну, в смысле, на дворе. Сейчас надо. Вот это же вход. Сейчас я запшикаю полностью, чтобы. О, сразу я уже нашел. Так, еще утечка есть. Стравливаем полностью, перебираем и заново запускаем. Так, и для отчетности, где она, та хер, херня. Снизу а, не трава. А это мы поправим. Сейчас даже, оп. Сейчас носом, Ох! Сейчас я на руки прям шахну трошечки. Оп. Держится пузырек. В общем, только вверх травы. Вот эта херня. Ну, это мы сейчас переберем. Так, благо я же парень ученый. Во-первых, вот эта штучка, можно переворачивать ее. Вот все раз. Вот так. А вся сторона... Ай, ёпта вот так. Мы ее перевертаем. Сейчас просто надо Треба це зробити правильно двома руцями. А ще у мене є... Ось що, бачите, раз-два манжетки. Раз-два манжетки. Я вже скуплявся колись. В мене трохи вжарило воно ще на красненькому. І я то все діло докупив. У мене ума одразу не хватило. поменять. Но оно в основном робот. Це просто что-то пошло не так. Бо холодно. Так, все есть. Все зебра кучу. Закручиваем. Сейчас еще самое рукой попасть. и правую. Если я левша. Это тяжело, я вам честно признаюсь, это тупо тяжело. Вы ты правша, ой, левша? А правой рукой что-то делать? Ну что не сделать ради контента? А вы не подписываетесь, да? И не распространяет, и никому не кажете. гляньте, какой канал, трохой притрушенного. Подписывайся, вы что же тоже подписчиком? Оп, оп, оп. оп. Оп, есть. Запускаем. Качаем по ветру проверяем. Все, тут не шипить, тут нажимаешь не шипить. Теперь сбрасываю на улице вроде тише. Сейчас еще вам для наглядности прям запшикаю все. И на ладоньку. все. На ладонь. Вот так, бачите, ну, вот воздух выйду. Да еб ты мать, ты будешь, сука, на улице. Ну, это я вот так вот ладошка делаю вот там полость такая все это бар держу почта тягу то есть там нашипыть тут нашипыть и так нажимаю и, по идее в в тоже нашипыть почта так что все нормальды починил я думал, блин, этот педаль э, саму всю клавишу менять придется. А нифига. Мой единственный прикол, это же такая же самая херня. Вот все, горняк. Надо его, кстати, проверить. Шипить, шипить вин там, че не шипить. Но это мы уже проверим, когда трохи потеплее. Подивимся, во-первых, просто сбрасывай воздух, че не сбрасываю. Если не сбрасываю, ни хер лазит. Правильно? Логично, что я мыслю. Так, что там у нас? Воздуха 6 кг, так що воно не шипить. Все, завтра будет день, завтра будет так. Спойлер на то, що ми сюди сюда скоро зайдем. Там е, головне, бачте, вон, мокра гофрочка. Це вже уже падлюка пропускає. Так що е, я буду вже заїжджати, покупать запчасти. Куплю головне. ох, їбануті люди, гляньте як виглядять Ось один. а вы с другой. С утра пораньше. И восьмой. Зарядочка всех полагается. Нормальные люди похмеляться. Да, да. У нас свои похмелье. Хотя вчера далы. Да и ну его в баню, да? Ну его в баню. Или купаемся. Купаемся. Да? Что ты полотенце на пол бросил? Да хрен его. Собаки сношались. Бомжи срали. а, да не, же домой, да? Я так зрозумів, мене не засняло, бо камера виключилась. Ну хоч Санька вам засніму. Померзні трохи. мілка хана. Так, головне тепер не впасти. А втертися. Та тут трано. Чого тебе сразу колоть ноги починає? Не, я сразу, у меня еще ноги не колы. Вот сейчас дойду до этой, до переодевашки, и все, и она. Ух ты, блядь. прилипает. блядь. Опля. Так, топорчик забрали. Я иду одеваться. Кум сразу там одевается, потому в халате бегает. А мне надо еще ритуал провести. Так, что там у нас? Ну, не в ноль, ну и не очень хорошо. За ночь до шестерки скинула. Даже пять с половиной. Ну ничего, то найдем попозже. Так, мы что надо. Мы не надо этот. Я его? Шайбу поменять. Так, все, шайбу поменял. Пойду до дома. Бездельничать потому что света нет делать ничего света, ну, свет надолго вырубает так что я даже аккумулятор особо не, не использую чтобы на дольше хватило я конечно так вроде бы и пятница обычно звонят який скипиш а это все нема кипиша так в принципе и вся неделя так вышла что такое? Что ты, морда? А. Поила? А. <coughs> не, бегай, пока не этот. Не нагадишь, я тебя не пущу греться. Так, ну, пока нема света, а уже два часа дня. Новые порядки в Газели. Склав вон там кучу картона. Дорезал этот а, как его? поддон. Тихо. Вырезал лекалу, как выглядит профиль стрелы. Где с вами померяем, что оно, что с того выходит. А, заказал, думал, займусь хотя бы полеплю этот, эту боковую пластмаску. Она там триснута была сразу, с момента покупки. Там цена просто 550 гривен. Иди вон на ново. Так, лезем на гору. Так, ну скажу откровенно, воно підходить, все нормально. Ну тут чуть-чуть буквально там отличается профиль. Я думаю, скользунами это. Я... Хотя не дуже воно и отличается. Но для скользунов тут маловато места. Так что придется прям все делать очень аккуратно. Хоп, я уже внизу. Ну, это потеплее, тогда я уже перегоню ее и начну заниматься. Все. Ни на что не стоит. Да, Заеду до пацанем, те, что занимаются этим капролоном, этой всей херню Возьму ну, еще раз померяю, замеряю, сколько, сколько мне надо толщина. Возьму, зашпарю. Скользунчик. То и, наверное, будем, будем посмотреть, как это дело состыковать, чтобы оно было красиво. Тут приварить, чтобы на этот дырочек насверлить. Чтобы можно регулировать длину. И уже не 10, а 12 метров. Маленький козырек, но в кармане есть. Так, в общем, решил пока по наличию света трошки можно шевелиться. Ну, думаю, сейчас подпыляю, под это. Но это единственное, что я прозевал. Длина у тебя херни 2,350. А длина, куда надо было вставлять, 2,780 коротенькая вставка получается блять. но пока пойдет а там подивимся. это было фиаско братан, ну что ты сделаешь и, и такая штучка нормальная ну и денек завершаем судьбой вот так вот, немножко мотор вытягиваем просто необычно, потому что сзади сзади нема, нема зацепа трошки приходится пожариться в общем, я старе становлюсь нахлом. Э -э, выезжал там по делам. А зелька надо было мотнуться. Во-первых, подумал, что я резанул скат. мне кажется, вот так вот на горбик становится. Кажется, что он подспущен. Утекай. Ну и подспущен, а с этой стороны видно. А произменила здесь тут, здесь тут царапка была. И она как раз так стало, что думал, все, она. Ну то вся фигня. Заезжаю я в дверь. Так и в зеркало дивлюсь. Блять, брызговик удервал Ну нет. Брызговик там и на месте. Я думаю, все, она а колы спил. А то я просто подкладывал под колеса. Ну, чтоб храниться себе так. Надо резинка. Раз забрал. І Вона примерзла вирвала. Отак от. На почті забрав. Вигню. Зараз з вами поставимо. Так, головна подія. Оця британська кошечка завелась. Вітя приїхав. Трохи гаєчки покрутив. Виявилось навіть все ірат. Тоді хранитель був. Вчера еле разобрал, я думал, пол машины раскрывать. Уже сюда по подкрылкам начал и форумы читать. Типа якобы вот тут вот этот контакт пропадая. взял и подкрылок, кажут да нет, тут же должен быть этот. Предохранитель по-любому, мотор в клине был, по-любому спалывая. Так и получилось, предохранитель на 400 ампер сгорел. Вот так вот. Якость она, правда, цокат, но мы решим на этот, на компрессор. А я ж таки, фраер, думал, сейчас быстренько поставлю эту херню, но оказалось тоже но. Гляньте, плюс на улице. Та а, и вчера была возможность, что ще... я да, допилял. Сейчас, Короче, вот тут вот все зачистил. С пыля взрезал. Вот тут вот легенькая фигня получилась. все вот тут вот надо будет самопалом переделывать вот этот угол. У меня лапа не ст... ну, мешает закрываться. И дырочки надо будет попроверять, чтобы оно все нормально стало. Бо есть пидозра того, что трошечки турецкая не совсем подходит так, как на скане. Даже... А, вот угол заворот чуть-чуть другой. Оно вроде бы и похоже, но что-то не то. И цвет, бачите, чуть темнейший. Ну ладно, тоже, тоже переживу. В общем, тут тоже придется допиливать. Видите, что он и вся кость надута, вся более плоско. Цена вопроса было. Сделаем. Я как раз завтра Ольку отправим работать. Я вроде бы завтра дома. Если дадут чуть-чуть света, то будем разбираться с этой фигней. По скользунам не могу определиться. Вот тут реально тонкие тонкие будут скользуны. У вас на вставках на ручных э, тоже эти с капролона или просто металлические эти поставить, да и все. Сырым будет хавать. У нас тут все. Воскресенье вот так заканчивается. Так что всем добра. Счастья, здоровья, подписывайтесь. 打死我！<laughs> <laughs>